всем сердцем люблю тебя, Родина, всю твою необъятную ширь. Я не знаю размеров вселенной, но уверен, она не больше русской души. Ты приходишь ко мне в разных образах, каждый год, 27 лет подряд. Золотистая, белая, солнечная. Я тебе в любом виде рад. Не сыскать в мире больше империи, где умеют так широко жить, где народной чертою характера есть способность до боли любить. Если быть, то за гранью возможностей. Если брать, то без меры, как сено в коня, где воюют всегда до победного. И если рубят, то рубят с плеча. И ты, конечно же, можешь очень стараться, положить на это все силы и юность свою, но ты никогда не отыщешь другой такой родины, той самой единственной и неповторимой, которую я всем сердцем люблю. О, Русь ты, матушка, родная, и сколько же страданий адских ты перенесла, ведь ты за веру в Бога воевала, и эту боль в моих строках ты вознесла. Ты вознесла ее в моей душе бессмертной, ты в диком грешнике зажгла огонь любви. Молю, зажгись огнем божественным, нетленным, ты в этих строках истину по миру пронеси. Родная Русь, я не могу смотреть, как ты страдаешь, спокон веков ты свою душу в клочья рвешь. Я чувствую, наш дар ты принимаешь, и будешь с Богом ты, и никогда не упадешь. Эй вы, забывшие о Боге и любви, я обращаюсь к вам ко всем с требованием веры. Молю, чтобы вы спасли свои миры. Ведь страшный суд божественный он будет. А вы, ослепшие от истины, бежите в никуда. Пусть Русь великая в нас пламень Божию разбудит. И свет небесный нас согреет навсегда. Аминь.